На дне морском все тихо, как всегда. Лишь странный шепот мелюзги морской нарушить может равновесие. Нептун суровый во дворце сидит и размышляет, мироздание судя. Красавицы-девицы, русалочки-сестрицы шныряют по дворцу. Одна ж сестрица всех проворней, балуется она. Вдруг ураган коварный взмутил морское дно. Русалочки по кеглям разбежались. Одна Марфуша не послушалась отца. Отправилась она искать на что-то приключение. Вдруг видит сломанный корабль, обрывы сломанной мачты. Титаник, думает, опять. Но нет, то не британский флаг ломается, как ветка, а незнакомый принц, прекрасный, как рассвет, глаза понурил и глотает воздух. Марфушенька с присущей добротой к нему несется, волны рассекает, хватает за плечо и на берег выносит. Прекрасен принца лик, не устоять. Русалочки сердечко бьется, но нет печали беспокоиться о нем. С ним будет все в порядке. Русалочка, взмахнув хвостом, вздохнув, умчалась в глубину, благословляя море, ей пославшее любовь. Принц, очи отомкнув, очнулся, солнце разглядев. Вдруг видит, девица молодая цветочки собирает. Спасительница, думает, моя. Девица видит юношу, бежит, по ходу одуванчики сминая, влюбляется, естественно. Вздыхая, подходит к принцу, за руку берет и говорит: да, это я тебя спасла. И буду впредь так делать, но только ты жениться должен, так велит закон. Да не вопрос, герой наш отвечает, но думает, ведь что-то здесь не так. Не те ресницы в воздухе мелькали, и локоны не те касались и меня. Но благородство, важное из черт прекрасных принцев, обещал женись. Хвала морям! Нептун про все прознал, и рассердился он за утренним какао. Послал услуг Мурену и Медузу узнать подробно, есть ли совесть у людей. Русалочка страдала, понимая, что будущего с принцем у ней нет, не зная о коварстве и обмане, сольфеджио учила и сонет. Когда друзья вернулись, Мура и Медуза, и рассказали про людской обман, русалочка сначала рассердилась, потом смирилась она с судьбой своей морской и стала тихо размышлять, как потихоньку ей училкой стать. Но нет сильнее Нептуна на море, и справедливость у него в крови. Трезубцем он ударил с горя в принца, замершим вдали. Что ж, принц очнулся, потянулся и обнаружил хвост он вместо ног. Чего скрывать? Обрадовался, скрикнул, нырнул, взмахнул хвостом и вынырнул опять. Русалочка почувствовала счастье, что приближается со скоростью волны. Навстречу поплыла, увидев мачо, и в счастье сплели они хвосты. Мораль у этой сказки такова: коль хочешь счастья, смелым будь и честным, и море уважай, не мусорь его. И если в ураган попал, прикидывайся местным, русалочку найдешь, исследуя его.
Thank you.